Михаил Булгаков. Мастер и Маргарита. Часть 1, глава 10. Вести из Ялты. В то время, как случилось несчастье с Никанором Ивановичем, недалеко от дома номер 302 БИС на той же Садовой, в кабинете финансового директора Варьете Римского находились двое – сам Римский и администратор Варьете Варенуха. Большой кабинет во втором этаже театра двумя окнами выходил на Садовую, а одним как раз за спиной финдиректора, где помещались прохладительные буфеты, тир и открытая эстрада. Убранство кабинета, помимо письменного стола, заключалось в пачке старых афиш, висевших на стене, маленьком столике с графином воды, в 4 креслах и в подставке в углу, на которой стоял запыленный давний макет какого-то обозрения. Ну, само собой разумеется, что кроме того была в кабинете небольших размеров потасканная, облупленная, несгораемая касса по левую руку Римского, рядом с письменным столом. Сидящий за столом Римский с самого утра находился в дурном расположении духа, а Варенуха, в противоположность ему, был очень оживлен и как-то особенно беспокойно деятелен. Между тем, выхода его энергии не было. Варенуха прятался сейчас в кабинете у финдиректора от контрамарочников, которые отравляли ему жизнь, в особенности в дни перемены программы, а сегодня как раз и был такой день. Лишь только начинал звенеть телефон, Варенуха брал трубку и лгал в нее. «Кого? Варенуху? Его нету, вышел из театра». «Позвони ты, пожалуйста, Лиходееву еще раз», — раздраженно сказал Римский. «Да нету его дома. Я уж Карпова посылал. Никого нету в квартире». «Черт знает, что такое», — шипел Римский, щелкая на счетной машинке. Дверь открылась, и капельдинер втащил толстую пачку только что напечатанных дополнительных афиш. На зеленых листах крупными красными буквами было напечатано: «Сегодня и ежедневно в театре Варьете сверхпрограммы профессор Воланд. Сеансы черной магии с полным ее разоблачением». Варенуха, отойдя от афиши, наброшенной им на макет, полюбовался на нее и приказал капельдинеру немедленно пустить все экземпляры в расклейку. «Хорошо, броско», — заметил Варенуха по уходу капельдинера. «А мне до крайности не нравится эта затея», — злобно поглядывая на афишу сквозь роговые очки, ворчал Римский. «И вообще я удивляюсь, как ему разрешили это поставить?» «Нет, Григорий Данилович, не скажи, это очень тонкий шаг. Тут вся соль в разоблачении». «Не знаю, никакой тут соли нет. И всегда он придумает что-нибудь такое. Хоть бы показал этого мага. Ты-то его видел? Откуда он его выкопал, черт его знает». Выяснилось, что Варенуха, так же, как и Римский, не видел мага. Вчера Степа, как сумасшедший по выражению Римского, прибежал к финдиректору с написанным уже черновиком договора, тут же велел его переписать и выдать деньги. И маг этот смылся, и никто его не видел, кроме самого Степы. Римский вынул часы, увидел, что они показывают 5 минут 3-го, и совершенно остервенился. В самом деле, Лиходеев звонил примерно в 11 часов, сказал, что придет через полчаса, и не только не пришел, но и из квартиры исчез. «У меня же дело горит», — уже рычал Римский, тыча пальцем в груду неподписанных бумаг. «Уж не попал ли он, как Берлиоз, под трамвай?» — говорил Варенуха, держа у уха трубку, в которой слышались густые, продолжительные и совершенно безнадежные сигналы. «А хорошо бы было», — чуть слышно сквозь зубы сказал Римский. В этот самый момент вошла в кабинет женщина в форменной куртке, в фуражке, в черной юбке и в тапочках. Из маленькой сумки на поясе женщина вынула беленький квадратик и тетрадь и спросила: «Где тут Варьете? Сверхмолния вам, распишитесь». Варенуха черканул какую-то закорючку в тетради у женщины, и лишь только дверь за той захлопнулась, вскрыл квадратик. Прочитав телеграмму, он поморгал глазами и передал квадратик Римскому. В телеграмме было напечатано следующее: «Ялты, Москву, Варьете. Сегодня 11:30 угрозыск явился шатен в ночной сорочке, брюках, без сапог, психический, назвался Лиходеевым, директором Варьете. Молнируйте ялтинский розыск, где директор Лиходеев». «Здравствуйте, я ваша тетя», — воскликнул Римский и добавил: «Еще сюрприз». «Лже-Дмитрий», — сказал Варенуха и заговорил в трубку у телефона. «Телеграф? Счет Варьете. Примите сверхмолнию. Вы слушаете?» «Ялта, угрозыск. Директор Лиходеев в Москве. Финдиректор Римский».
Независимо от сообщения об ялтинском самозванце, Варенуха опять принялся по телефону разыскивать Степу, где попало, и натурально нигде его не нашел. Как раз тогда, когда Варенуха, держа в руках трубку, раздумывал о том, куда бы ему еще позвонить, вошла та самая женщина, что принесла и первую молнию, и вручила Варенухе новый конвертик. Торопливо вскрыв его, Варенуха прочитал напечатанное и свистнул. «Что еще?» — нервно дернувшись, спросил Римский. Варенуха молча подал ему телеграмму, а финдиректор увидел в ней слова: «Умоляю верить. Брошен в Ялту гипнозом Воланда. Молнируйте угрозыску подтверждения личности. Лиходеев». Римский и Варенуха, касаясь друг друга головами, перечитывали телеграмму, а перечитав, молча уставились друг на друга. «Граждане!» — вдруг рассердилась женщина. «Расписывайтесь, а потом уж будете молчать сколько угодно. Я ведь молнии разношу». Варенуха, не спуская глаз с телеграммы, криво расчеркнулся в тетради, и женщина исчезла. «Ты же с ним в начале 12-го разговаривал по телефону», — в полном недоумении говорил администратор. «Да, смешно и говорить», — пронзительно закричал Римский. «Разговаривал или не разговаривал? А не может он быть сейчас в Ялте? Это смешно». «Он пьян», — сказал Варенуха. «Кто пьян?» — спросил Римский, и опять оба уставились друг на друга. Что телеграфировал из Ялты какой-то самозванец или сумасшедший, в этом сомнений не было. Ну вот что было странно. Откуда же ялтинский мистификатор знает Воланда, только вчера приехавшего в Москву? Откуда он знает о связи между Лиходеевым и Воландом? «Гипнозом», — повторял Варенуха слово из телеграммы. «Откуда ж ему известно о Воланде?» Он поморгал глазами и вдруг вскричал решительно: «Да нет, чепуха! Чепуха, чепуха!» «Где он остановился, этот Воланд, черт его возьми?» — спросил Римский. Варенуха немедленно соединился с интуристским бюро и, к полному удивлению Римского, сообщил, что Воланд остановился в квартире Лиходеева. Набрав после этого номер Лиходеевской квартиры, Варенуха долго слушал, как густо гудит в трубке. Среди этих гудков откуда-то издалека послышался тяжелый мрачный голос, пропевший «Скалы мой приют». Варенуха решил, что в телефонную сеть откуда-то прорвался голос из радиотеатра. «Не отвечает квартира», — сказал Варенуха, кладя трубку на рычаг. «Попробовать разве позвонить еще?» Он не договорил. В дверях появилась все та же женщина, и оба, и Римский, и Варенуха, поднялись ей навстречу, а она вынула из сумки уже не белый, а какой-то темный листок. «Это уже становится интересно», — процедил сквозь зубы Варенуха, провожая взглядом поспешно уходящую женщину. Первым листком овладел Римский. На темном фоне фотографической бумаги отчетливо выделялись черные писанные строки. «Доказательство мой почерк, моя подпись. Молнируйте подтверждение. Установите секретное наблюдение Воландом. Лиходеев». За 20 лет своей деятельности в театрах Варенуха видал всякие виды. Но тут он почувствовал, что ум его застилается как бы пеленою, и он ничего не сумел произнести, кроме житейской и притом совершенно нелепой фразы. «Этого не может быть». Римский же поступил не так. Он поднялся, открыл дверь, рявкнул в нее курьерши, сидящей на табуретке. Никого, кроме почтальонов, не впускать, и запер кабинет на ключ. Затем он достал из письменного стола кипу бумаг и начал тщательно сличать жирные с наклоном влево буквы в фотограмме с буквами в Степиных резолюциях и в его же подписях, снабженных винтовой закорючкой. Варенуха, навалившись на стол, жарко дышал в щеку Римского. «Это его почерк», — наконец твердо сказал финдиректор, а Варенуха отозвался как эхо. «Его». Вглядевшись в лицо Римского, администратор подивился перемене, происшедшей в этом лице. И без того худой финдиректор как будто еще более похудел и даже постарел, а глаза его в роговой оправе утратили свою обычную колючесть, и появилась в них не только тревога, но даже как будто печаль. Варенуха проделал все, что полагается человеку в минуту великого изумления. Он и по кабинету пробежался, и дважды вздымал руки, как распятый, и выпил целый стакан желтоватой воды из графина, и восклицал: «Не понимаю, не понимаю». Римский же смотрел в окно и напряженно о чем-то думал. Положение финдиректора было очень затруднительно. Требовалось тут же, не сходя с места, изобрести обыкновенные объяснения явлений необыкновенных. Прищурившись, финдиректор представил себе Степу в ночной сорочке и без сапог, влезающим сегодня около половины 12-го в какой-то невиданный сверхбыстроходный самолет, а затем его же, Степу, и тоже в половине 12-го, стоящим в носках на аэродроме в Ялте.
черт знает, что такое. Может быть, не Степа сегодня говорил с ним по телефону из собственной квартиры? Нет, это говорил Степа. Ему ли не знать Степиного голоса? Да если бы сегодня и не Степа говорил, но ведь не далее, чем вчера, под вечер, Степа из своего кабинета явился в этот самый кабинет с этим дурацким договором и раздражал финдиректора своим легкомыслием. Как это он мог уехать или улететь, ничего не сказав в театре? Да если бы и улетел вчера вечером, к полудню сегодняшнего дня не долетел бы. Или долетел бы. «Сколько километров до Ялты?» — спросил Римский. Варенуха прекратил свою беготню и заорал. «Думал, уже думал. До Севастополя по железной дороге около 1500 километров. По воздуху, конечно, меньше». Да, ни о каких поездах не может быть и разговора. Но что же тогда? Истребитель? Кто и в какой истребитель пустит Степу без сапог? Зачем? Может быть, он снял сапоги, прилетев в Ялту? То же самое. Зачем? Да и в сапогах истребитель его не пустят. Да и истребитель тут ни при чем. Ведь писано же, что явился в угрозыск в половине 12-го дня, а разговаривал он по телефону в Москве. Позвольте-ка. Тут перед глазами Римского возник циферблат его часов. Он припоминал, где были стрелки. Ужас! Это было в 20 минут 12-го. Так что же это выходит? Если предположить, что мгновенно после разговора Степа кинулся на аэродром и достиг его через 5, скажем, минут, что, между прочим, тоже немыслимо, то выходит, что самолет, снявшись тут же, в 5 минут покрыл более 1000 километров. Следовательно, в час он покрывает более 12 000 километров? Этого не может быть. А значит, его нет в Ялте. Что же остается? Гипноз? Никакого такого гипноза, чтобы швырнуть человека за 1000 километров, на свете нету. Стало быть, ему мерещится, что он в Ялте. Ему-то, может быть, и мерещится. А ялтинскому угрозыску тоже мерещится? Ну нет, извините, этого не бывает. Но ведь телеграфируют они оттуда. Лицо финдиректора было буквально страшно. Ручку двери снаружи в это время крутили и дергали, и слышно было, как курьерша за дверями отчаянно кричала: «Нельзя! Не пущу! Хоть зарежьте! Заседание!» Римский сколько мог овладел собою, взял телефонную трубку и сказал в нее: «Дайте сверхсрочный разговор с Ялтой». «Умно!» — мысленно воскликнул Варенуха. Но разговор с Ялтой не состоялся. Римский положил трубку и сказал: «Как назло, линия испортилась». Видно было, что порча линии его почему-то особенно сильно расстроила и даже заставила задуматься. Подумав немного, он опять взялся за трубку одной рукой, а другой стал записывать то, что говорил в трубку. «Примите сверхмолнию. Варьете. Да, Ялта. Угрозыск. Да. Сегодня около половины 12-го Лиходеев говорил мною телефону Москве. Точка. После этого на службу не явился, и разыскать его телефоном не можем. Точка. Почерк подтверждаю. Точка. Меры наблюдения указанным артистам принимаю. Финдиректор Римский». «Очень умно», — подумал Варенуха, но не успел подумать как следует, как в голове у него пронеслось слово. «Глупо. Не может он быть в Ялте». Римский же тем временем сделал следующее. Аккуратно сложил все полученные телеграммы и копию со своей в пачку. Пачку вложил в конверт, заклеил его, написал на нем несколько слов и вручил его Варенухе, говоря: «Сейчас же, Иван Савельевич, лично отвези, пусть там разбирают». «А вот это действительно умно», — подумал Варенуха и спрятал конверт в свой портфель. Затем он еще раз на всякий случай навертел на телефоне номер Степиной квартиры, прислушался и радостно и таинственно замигал, загримасничал. Римский вытянул шею. «Артиста Воланда можно попросить?» — сладко попросил Варенуха. «Они заняты», — ответила трубка требезжащим голосом. «А кто спрашивает?» «Администратор Варьете Варенуха». «Иван Савельевич!» — радостно вскричала трубка. «Страшно рад слышать ваш голос. Как ваше здоровье?» «Мерси», — изумленно ответил Варенуха. «А с кем я говорю?» Помощник его и переводчик Коровьев», — трещала трубка. «Весь к вашим услугам, милейший Иван Савельевич. Распоряжайтесь мною, как вам будет угодно. Итак, простите, что, Степана Богдановича Лиходеева сейчас нету дома?»
«Увы, нету!» — кричала трубка. «Уехал!» «А куда?» «За город, кататься на машине!» «Как кататься? А когда же он вернется?» «А сказал, подышу свежим воздухом и вернусь». «Так», — растерянно сказал Варенуха. «Мерси. Будьте добры передать мосье Воланду, что выступление его сегодня в 3-м отделении». «Слушаю. Как же? Непременно. Срочно. Все обязательно передам». Отрывисто стукала трубка. «Всего доброго», — удивляясь, сказал Варенуха. «Прошу принять», — говорила трубка, — «мои наилучшие, наигорячайшие приветы и пожелания. Успехов, удач, полного счастья. Всего». «Ну, конечно, я же говорил», — возбужденно кричал администратор. «Никакая не Ялта, а он уехал за город». «Но если это так, бледнее от злобы, — заговорил финдиректор, — то уж это действительно свинство, которому нет названия». Тут администратор подпрыгнул и закричал так, что Римский вздрогнул. «Вспомнил! Вспомнил! В Пушкине открылась чебуречная Ялта. Все понятно. Поехал туда, напился и теперь оттуда телеграфирует». «Ну это уж чересчур», — дергаясь щекой, ответил Римский. И в глазах его горела настоящая тяжелая злоба. Ну что ж, дорого ему эта прогулка обойдется. Тут он вдруг споткнулся и нерешительно добавил. «Но как же, ведь угрозыск?» «Это вздор, его собственные шуточки», — перебил экспансивный администратор и спросил. «А пакет-то везти?» «Обязательно», — ответил Римский. И опять открылась дверь, и вошла та самая. «Она», — почему-то с тоской подумал Римский. И оба встали навстречу почтальонше. На этот раз в телеграмме были слова: «Спасибо, подтверждение, срочно 500 угрозыск мне. Завтра вылетаю в Москву, Лиходеев». «Он с ума сошел», — слабо сказал Варенуха. Римский же позвенел ключом, вынул из ящика несгораемой кассы деньги, отсчитал 500 рублей, позвонил, вручил курьеру деньги и послал его на телеграф. «Помилуй, Григорий Данилович», — не веря своим глазам, проговорил Варенуха, — «по-моему, ты зря деньги посылаешь». «Они придут обратно», — отозвался Римский тихо. «А вот он сильно ответит за этот пятничок». И добавил, указывая на портфель Варенухи: «Поезжай, Иван Савельевич, немедли». И Варенуха с портфелем выбежал из кабинета. Он спустился в нижний этаж, увидел длиннейшую очередь возле кассы, узнал от кассирши, что та через час ждет аншлага, потому что публика прямо валом пошла, лишь только увидела дополнительную афишу. Велел кассирше загнуть и не продавать 30 лучших мест в ложах и в портере. Выскочив из кассы, тут же на ходу отбился от назойливых контрамарочников и нырнул в свой кабинетик, чтобы захватить кепку. В это время затрещал телефон. «Да!» — крикнул Варенуха. «Иван Савельевич?» — осведомилась трубка противным гнусавым голосом. «Его нету в театре!» — крикнул было Варенуха, но трубка тотчас его перебила. «Не валяйте дурака, Иван Савельевич, а слушайте. Телеграммы эти никуда не носите и никому не показывайте». «Кто это говорит?» — взревел Варенуха. «Прекратите, гражданин, эти шутки. Вас сейчас же обнаружат. Ваш номер». «Варенуха», — отозвался все тот же гадкий голос. «Ты русский язык понимаешь? Не носи никуда телеграммы». «А, так вы не унимаетесь», — закричал администратор в ярости. «Ну смотрите же, поплатитесь вы за это». Он еще прокричал какую-то угрозу, но замолчал, потому что почувствовал, что в трубке его никто уже не слушает. Тут в кабинетике как-то быстро стало темнеть. Варенуха выбежал, захлопнул за собою дверь и через боковой ход устремился в летний сад. Администратор был возбужден и полон энергии. После наглого звонка он не сомневался в том, что хулиганская шайка проделывает скверные шуточки, и что эти шуточки связаны с исчезновением Лиходеева. Желание изобличить злодеев душило администратора, и, как это ни страшно, в нем зародилось предвкушение чего-то приятного. Так бывает, когда человек стремится стать центром внимания, принести куда-нибудь сенсационное сообщение. В саду ветер дунул в лицо администратору и засыпал ему глаза песком, как бы преграждая путь, как бы предостерегая. Хлопнула во втором этаже рама, так что чуть не вылетели стекла. В вершинах кленов и лип тревожно прошумело, темнело и посвежело. Администратор протер глаза, увидел, что над Москвой низко ползет желтобрюхая грозовая туча. Вдали густо заворчало. Как не торопился Варенуха,
Неодолимое желание потянуло его забежать на секунду в летнюю уборную, чтобы на ходу проверить, одел ли монтер в сетку лампу. Пробежав мимо тира, Варенуха попал в густую заросль сирени, в которой стояло голубоватое здание уборной. Монтер оказался аккуратным человеком. Лампа под крышей в мужском отделении была уже обтянута металлической сеткой. Но огорчило администратора то, что даже в предгрозовом потемнении можно было разобрать, что стены уже исписаны углем и карандашом. «Ну что же это за...» — начал было администратор, и вдруг услышал за собой голос, мурлыкнувший: «Это вы, Иван Савельевич?» Варенуха вздрогнул, обернулся и увидел за собой какого-то небольшого толстяка, как показалось, с кошачьей физиономией. «Ну я», — неприязненно ответил Варенуха. «Очень-очень приятно», — пескливым голосом отозвался котообразный толстяк, и вдруг, развернувшись, ударил Варенуху по уху так, что кепка слетела с головы администратора и бесследно исчезла в отверстие сиденья. От удара толстяка вся уборная осветилась на мгновение трепетным светом, и в небе отозвался громовой удар. Потом еще раз сверкнуло, и перед администратором возник второй, маленький, но с атлетическими плечами, рыжий, как огонь, один глаз с бельмом, рот с клыком. Этот второй, будучи очевидно левшой, съездил администратора по другому уху. В ответ опять-таки грохнуло в небе, и на деревянную крышу уборной обрушился ливень. «Что вы, товарищи!» – прошептал ополоумевший администратор, сообразив тут же, что слово «товарищи» никак не подходит к бандитам, напавшим на человека в общественной уборной. И прохрипел: смекнул, что и это название они не заслуживают. И получил третий страшный удар, неизвестно от кого из двух, так что кровь из носа хлынула на толстовку. «Что у тебя в портфеле, паразит?» – пронзительно прокричал похожий на кота. «Телеграммы? А тебя предупредили по телефону, чтобы ты их никуда не носил? Предупреждали? Я тебя спрашиваю». «Предупреждали. Дили», – задыхаясь, ответил администратор. «А ты все-таки побежал. Дай сюда портфель, гад!» Тем самым гнусавым голосом, что был слышен в телефоне, крикнул второй и выдрал портфель из трясущихся рук Варенухи. И оба подхватили администратора под руки, выволокли его из сада и понесли с ним по Садовой. Гроза бушевала с полной силой. Вода с грохотом и воем низвергалась в канализационные отверстия. Всюду пузырились, вздувались волны, с крыш хлестало мимо труб. Из подворотней бежали пенные потоки. Все живое смылось с Садовой, и спасти Ивана Савельевича было некому. Прыгая в мутных реках и освещаясь молниями, бандиты в одну секунду доволокли полуживого администратора до дома номер 302 БИС, влетели с ним в подворотню, где к стенке жались две босоногие женщины, свои туфли и чулки, державшие в руках. Затем кинулись в 6-й подъезд, и близкий к безумию Варенуха был вознесен в 5-й этаж и брошен на пол в хорошо знакомой ему полутемной передней квартиры Степы Лиходеева. Тут оба разбойника сгинули, а вместо них появилась в передней совершенно нагая девица, рыжая, с горящими фосфорическими глазами. Варенуха понял, что это-то и есть самое страшное из всего, что приключилось с ним, и, застонав, отпрянул к стене, а девица подошла вплотную к администратору, положила ладони рук ему на плечи. Волосы Варенухи поднялись дыбом, потому что даже сквозь холодную, пропитанную водой ткань толстовки он почувствовал, что ладони эти еще холоднее, что они холодны ледяным холодом. «Дай-ка я тебя поцелую», — нежно сказала девица, и у самых его глаз оказались сияющие глаза. Тогда Варенуха лишился чувств и поцелуя не ощутил. Михаил Булгаков. Мастер и Маргарита. Часть 1, глава 11. Раздвоение Ивана. Бор на противоположном берегу реки, еще час назад освещенный майским солнцем, помутнел, размазался и растворился. Вода сплошной пеленой валила за окном. В небе то и дело вспыхивали нити, небо лопалось, комнату больного заливало трепетным пугающим светом. Иван тихо плакал, сидя на кровати и глядя на мутную, кипящую в пузырях реку. При каждом ударе грома он жалобно вскрикивал и закрывал лицо руками.
Исписанные Иваном листки валялись на полу. Их сдуло ветром, влетевшим в комнату перед началом грозы. Попытки поэта сочинить заявление насчет страшного консультанта не привели ни к чему. Лишь только он получил от толстой фельдшерицы, которую звали Прасковьей Федоровной, огрызок карандаша и бумагу, он деловито потер руки и торопливо пристроился к столику. Начало он вывел довольно бойко. В милицию, членом Массолита Ивана Николаевича Бездомного. Заявление. Вчера вечером я пришел с покойным М.А. Берлиозом на Патриаршие пруды. И сразу поэт запутался, главным образом из-за слова «покойным». С места выходила какая-то безлепица. Как это так, пришел с покойным? Не ходят покойники. Действительно, чего доброго за сумасшедшего примут. Подумав так, Иван Николаевич начал исправлять написанное. Вышло следующее. С М.А. Берлиозом, впоследствии покойным. И это не удовлетворило автора. Пришлось применить третью редакцию, а та оказалась еще хуже первых двух. Берлиозом, который попал под трамвай. А здесь еще прилепился этот никому неизвестный композитор-однофамилец, и пришлось вписывать не композитором. Намучившись с этими двумя Берлиозами, Иван все зачеркнул и решил начать сразу с чего-то очень сильного, чтобы немедленно привлечь внимание читающего, и написал, что кот садился в трамвай, а потом вернулся к эпизоду с отрезанной головой. Голова и предсказания консультанта привели его к мысли о Понтии Пилате, и для вящей убедительности Иван решил весь рассказ о прокураторе изложить полностью, с того самого момента, как тот в белом плаще с кровавым подбоем вышел в колоннаду Иродова дворца. Иван работал усердно и перечеркивал написанное, и вставлял новые слова, и даже попытался нарисовать Понтия Пилата, а затем кота на задних лапах. Но и рисунки не помогли, и чем дальше, тем путаннее и непонятнее становилось заявление поэта. К тому времени, как появилась издалека пугающая туча с дымящимися краями и накрыла бор и дунул ветер, Иван почувствовал, что обессилел, что с заявлением ему не совладать, не стал поднимать разлетевшихся листков и тихо и горько заплакал. Добродушная фельдшерица Прасковья Федоровна навестила поэта во время грозы, встревожилась, видя, что он плачет, закрыла штору, чтобы молнии не пугали больного, листки подняла с полу и с ними побежала за врачом. Тот явился, сделал уколы в руку Ивана и уверил его, что он больше плакать не будет, что теперь все пройдет, все изменится и все забудется. Врач оказался прав. Вскоре Заречный Бор стал прежним. Он вырисовывался до последнего дерева, под небом расчистившимся до прежней полной голубизны. А река успокоилась. Тоска начала покидать Ивана тотчас после укола. И теперь поэт лежал спокойно и глядел на радугу, раскинувшуюся по небу. Так продолжалось до вечера, и он даже не заметил, как радуга растаяла, и как загрустило и полиняло небо, как почернел бор. Напившись горячего молока, Иван опять прилег и сам подивился тому, как изменились его мысли. Как размягчился в памяти и проклятый бесовский кот, не пугала более отрезанная голова, и, покинув мысль о ней, стал размышлять Иван о том, что, по сути дела, в клинике очень неплохо, что Стравинский умница и знаменитость, и что иметь с ним дело чрезвычайно приятно. Вечерний воздух, к тому же, и сладостен, и свеж после грозы. Дом скорби засыпал. В тихих коридорах потухли матовые белые лампы, и вместо них, согласно распорядку, зажглись слабые голубые ночники. И все реже за дверями слышались осторожные шажки фельдшериц на резиновых половиках коридора. Теперь Иван лежал в сладкой истоме и поглядывал то на лампочку под абажуром, льющую с потолка смягченный свет, то на луну, выходящую из-за черного бора, и беседовал сам с собою. «Почему, собственно, я так взволновался из-за того, что Берлиоз попал под трамвай?» – рассуждал поэт. «В конечном счете, ну его в болото. Кто я в самом деле? Кум ему или сват? Если как следует провентилировать этот вопрос, выходит, что я, в сущности, даже и не знал как следует покойника. В самом деле, что мне о нем было известно? Да ничего, кроме того, что он был лыс и красноречив до ужаса. И далее, граждане, продолжал свою речь Иван, обращаясь к кому-то, разберемся вот в чем. Чего это я, объясните, взбесился на этого загадочного консультанта, мага и профессора с пустым и черным глазом? К чему вся эта нелепая погоня за ним в подштанниках и со свечечкой в руках? А затем и дикая петрушка в ресторане. Но,
вдруг сурово сказал где-то не то внутри, не то над духом прежний Иван Ивану Новому. Про то, что голову Берлиоза-то отрежет, ведь он же все-таки знал заранее. Как же не взволноваться? «О чем, товарищ, разговор?» — возражал новый Иван ветхому прежнему Ивану. Что здесь дело нечисто, это понятно даже ребенку. Он личность незаурядная и таинственная на все 100. Но ведь в этом-то самое интересное и есть. Человек лично был знаком с Понтием Пилатом. Чего же вам еще интереснее надобно? И вместо того, чтобы поднимать глупейшую бузу на патриарших, не умнее ли было бы вежливо расспросить о том, что было далее с Пилатом и с этим арестованным Ганоцри? А я черт знает чем занялся. Важное в самом деле происшествие. Редактора журнала задавило. Да что от этого, журнал что ли закроется? Ну что ж поделаешь, человек смертен, и, как справедливо сказано было, внезапно смертен. Ну, царство ему небесное. Ну, будет другой редактор. И даже, может быть, еще красноречивее прежнего. Подремав немного, Иван Новый ехидно спросил у старого Ивана. «Так кто же я такой выхожу в этом случае?» «Дурак», — отчетливо сказал где-то бас, но не принадлежавший ни одному из Иванов и чрезвычайно похожий на бас консультанта. Иван, почему-то не обидевшись на слово «дурак», но даже приятно изумившись ему, усмехнулся и в полусне затих. Сон крался к Ивану. И уж померещилась ему и пальма на слоновой ноге, и кот прошел мимо, не страшный, а веселый, и словом вот-вот накроет сон Ивана, как вдруг решетка беззвучно поехала в сторону, и на балконе возникла таинственная фигура, прячущаяся от лунного света, и погрозила Ивану пальцем. Иван без всякого испуга приподнялся на кровати и увидел, что на балконе находится мужчина, и этот мужчина, прижимая палец к губам, пришептал: